Семью Храпуновых вызвали на допрос в Астану. Антикоррупционная служба сообщила, что уголовное дело против экс-акима Алматы Виктора Храпунова и его родных продолжается. По версии следствия, беглый олигарх со своими сообщниками создал ОПГ, вывели из страны миллиарды бюджетных тенге. Также Храпунова обвиняют в получении взяток и мошенничестве. Сейчас подозреваемый находится за границей. По этой причине Нацбюро по противодействию коррупции публикует уведомления в СМИ. Фигуранты уголовного дела должны явиться на допрос до 17 октября, говорится в сообщении. Напомню, Виктор Храпунов и его супруга Лейла Храпунова сбежали из Казахстана 10 лет назад. На родине против них возбуждено 24 уголовных дела.